специально для СТО ГАЗ Балтийского эксклюзивное видео. Это то, что вы считаете негарантийным случаем. Вот печка выключена. Включаю первое положение. Да, пожалуйста, инженеры по гарантии, задумайтесь, насколько это является гарантийным, негарантийным случаем. Вот этот посторонний шум просто провоцирует на отключение головного сознания во время движения. Понятно, что я под это не засну, но психически хочется кого-то убить. Ну так, пошутил, конечно. Ну вот смотрите, максимальный режим, пошли дальше нормально. На максимальных. Потом начинаем снижать. Аллилуйя, перестает. Но иногда он просто вечный. Ладно, поедем покатаемся.